И вернемся к непогоде. Сегодня Колымская воздушная гавань не приняла ни одного самолета из-за сильного ветра. Он превышал безопасный показатель – 15 метров в секунду вместо 12 допустимых. Об этом рассказал директор аэропорта Магадан имени Владимира Высоцкого Дмитрий Сиволобов. Сейчас в воздушной гавани работает все необходимое оборудование для приема и отправки самолетов. Решение о взлете и посадке принимают сами авиакомпании. Так, московский рейс в пятницу отправили на запасной аэродром в Хабаровск, а в Новосибирске задерживают вылет, ждут улучшения погоды. По словам директора аэропорта Магадан, вчера Колымская воздушная гавань из-за этого же циклона стала приютом для рейсов с Камчатки и Сахалина.